О всеблаженный святителю Спиридоне, великий угодничий Христов и преславный чудотворче, предстоей на небеси престолу Божию слики ангел, призри милостивым оком на предстоящие здесь люди и просящие сильные твоей помощи, умоли благоутробие человеколюбца Бога, да не осудит нас по беззакониям нашим, но да сотворит с нами по милости своей, и спроси нам у Христа и Бога нашего мирное безмятежное житие, здравие душевное и телесное, земли благоплодие во всем всякое изобилие и благоденствие, и да не во зло обратим благая, даруемое нам от щедрого Бога, но во славу Его и в прославление Твоего заступления, избави всех верою несумненную к Богу приходящих, от всяких бед душевных и телесных, от всех томлений дьявольских наветов, буди печальным утешитель, недугующим врач, в напастях помощник, нагим покровитель, вдовицам заступник, сирам защитник, младенцам питатель, старым укрепитель, странствующим путевождь, плавающим кормчий, исходатайствуй всем, крепкой помощи твоя требующим, вся яже ко спасению полезная, якода твоими молитвами наставляеми и соблюдаеми, достигнем вечный покой, и купно с тобою прославим Бога, в Троице святей славе Мого, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.